И всем привет, ребят, сегодня с вами Кирилл, и сегодня я поиграю в BTL, и я вам покажу, как пройти первую главу Алан, или Алан. Короче, ребятки, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы погнали к ролику. Вот, ребятки, мы уже в клетке, берем отмычку и открываем дверь клетки, точнее дверь. Сейчас нам надо найти молоток, который лежит тут в коробке. И стучим по этой штуке. Оп. Берем ключ. Нас уже услышал маньяк, но мы еще успеваем. Обязательно изолентой тут примотали провод. Я, если честно, сам не знаю, зачем это. Но на всякий случай, я думаю, сделала. Сейчас он должен уже прийти. Ух, я случайно открыл дверцу клетки. Вот я капец. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, он уходит, ну а мы выходим. Так, ищем что-нибудь в ящиках. И тут у нас часть от кирки. Пишем код 5297. Так. Пять, 2, 9, 7. Войти, дверь, открыть. Все, ребятки. Так. Заходим вот сюда и ищем различные предметы. Опа. Так, там мне показалось, что что-то есть. Здесь еще где-то. Здесь тоже ничего нет. Поэтому что мы делаем? Роняем вазу. Берем отвертку, ну и бежим отключать, закрывать дверь и заходим в клетку. Дверь закрыть. Ну все, ребятки, мы в клетке, ждем, когда он придет. 2000 years later. Так, погоди-ка. Мне кажется, или... что-то здесь не так. Блин, ребят, я в Schoolboy переиграл. Фразу его эту запомнить не могу. Видимо, показалось. Он уходит. Мы открываем дверцу. Открываем дверь. Открыть. Лучше я ее включу, чтобы потом долго не закрывать. Так. Отверткой мы открываем крышку туалета и находим болторез. Теперь вот так вот цепь убираем. У нас гвоздодер, не знаю. Рукоятка еще с собой. Поэтому мы рукоятку вставляем в тиски, разжимаем их и забираем гаечный ключ. Теперь берем гвоздодер и убираем скобы от рукоятки кирки. Так вот все построили. Только он может заметить то, что мы разжали тиски, но этого никак не избежать, но иногда он и не замечает даже. Поэтому гаечным ключом открываем раковину и отодвигаем ее. Ломаем кирпичную стену и бежим. Двери закрываем. Выключаем обязательно панель управления. Заходим в клетку и закрываем ее. Все. Ну, ждем, когда он придет. Он пришел. И, кстати, он несет ящик, который нам пригодится. Сейчас он его положит сюда. Ящик с инструментами, кстати. Ну, сейчас он скажет свою любимую фразу. Так, погоди-ка. Здесь тут
Что-то здесь и так, блин, опять не могу запомнить. Наверное, показалось. И уйдет. Ну, конечно. Читаю, как открыть ту книжку. Не понял. Все, открыл дверь. Сразу же подходим к этому ящику. Играю, кстати, с телефона, поэтому вот так вот я как-то глупенько играю, можно сказать. Давайте откроем дверь. Так. Дверь открыть. Так, включим. И, скорее всего, засов где-то уже вот тут, ребят. Вот. Да, вот этот засов. Теперь мы должны поставить засов. Лифт включаем. Мы не можем его включить. Сначала подаем ток, ребят, и включаем лифт. Все, сразу же бежим. Скорее бежим за раковину. Сюда. И лифт уже запустился и поднимется к нам. Ребятки, ждем, когда поднимется лифт, а он уже скоро придет. Блин, А ну живо открывай дверь. Нет, не открою. Блин, лифт так долго идет, это вообще капец какой-то. Отстой. Ставим рычаг и нажимаем. Все, спускаемся. И бежим, ребятки, бежим. Он такой, ага, где ты, черт возьми? 6. Хоп, ребятки, я провалился. И бежим через эту туннель. Так. Бежим, бежим, бежим. Все, ребятки, я сбежал от маньяка. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.